Итак, всем здравствуйте. сегодня я вам покажу, как удалить свою страничку ВК. Итак, заходим в мои настройки. Так. И в и самом нижу. Вы можете удалить свою страницу. Нажимаем удалить свою страницу. Так удалить страницу. Удалено. Как вы видите, удалено. Ну, я сейчас восстановлю. Можно его восстановить свою страницу до 13 августа 2015-18.32. Итак, я не нажимаю восстановить. Восстановить страницу. Я ее восстановил. Ну а если вс ⁇ это все. спасибо за просмотр, ставьте лайки. До свидания.